Это не вам было. Приветствую. Приветствую. Добрый вечер. Меня зовут Артем, я Даничанин из Киева. Как вас зовут? Откуда вы? Я Игорь, город Мурманск. Мурманск. Я понял. Да? Это, ж, это ж вроде как база Черномор. О, Господи, это Северного флота вашего, да? Нет, конечно. База Северного флота, город Североморск. А, Североморск. Главная база. Да? Ну, в Мурманске тоже есть. Город да? Мурманск всегда был городом абсолютно гражданским. Ну, думаю, что таковым будет и дальше. Я понял. О чем здесь разговариваете? Слушайте, по-разному. А, как говорится, как фишка ляжет. Люблю об истории поговорить. Удается редко. А, а вы так. специалист? Вы специалист в истории? У вас есть профильное образование? А у вас какое профильное образование? Можете сказать, Техничес... чтобы я мог понимать, Техническое. о чем с вами Программирование. Техническое какое? А, программирование. У меня тоже техническое, но не программирование. Ну поэтому я вот спрашиваю, когда человек говорит, я вот об истории разговариваю, мне просто я не против раз... поговорить об истории, но единственное, что это будет разговор все-таки двух профанов. Поэтому не проблема, можем поговорить об истории. Вопрос нет, вы немножко неправильно ставите как бы вопрос. Тут не важно, скажем так, набор знаний, потому что имея под руками как бы элементарно телефон, можно любую дату, любое событие найти в течение нескольких секунд, прочитать и пояснить. Если есть есть тема только малькие темы. Подожди. Подожди. Не буду, я закончу мысль. Ну, я так законч... вот, я, я, а я вас поправлю, что можно найти что угодно. Можно найти, что Земля плоская, тоже в интернете. Но это же не значит, что она плоская. У нормального есть мозги которыми он собственно и смотрит да, оценивает. То, есть что... мозги, и для этого для того, чтобы квалифицированно разговаривать об той же истории, надо понимать, что есть такая как, вещь, как критика, допустим, источников. А основная масса нас, профанов, почему-то думает, что если где-то в летописи что-то написано, ну это уже непреложный факт. Я думал, все-таки какие-то остатки разума остались на территории бывшей Украины. Но критика источников... А, бывшей Украины. Ну, е, вы е, конечно, вот именно, вы, явля, вы являетесь а конкрет... конкретным профаном, потому что вы не знаете, что такое критика источников. А в отличие от нас, технических специалистов, где дважды два в дистеричной системе, это все-таки четыре... То в исторических моментах источник может быть неправдивый, либо же неподтвержденный. Допустим, есть некоторые князья киевские, которые являются мифическими персонажами, потому что они упоминаются только в одном источнике, а в параллельных источниках их нет. Справку от врача, что у него Но нахрен. Я понял, справка от врача, что вы, скажем так, представитель палаты номер 6. Нахер. Сбир на ночного бачения для хлопцев с третьей Ну, а Там потребно три монокуляры три бинокуляры. Суммарно ця сумма 150 тысяч рублей. Іде не при не просто розіграш, а буде не, не просто збір, а з розіршу буде розіграний цей прапор а, з підписами якраз хлопців з того підрозділу, якому і потрібно це, бо ми один же особисто їм, їм передавали ось цей прапор з підписами від хлопців, якраз а, з цього підрозділу. А, і буде ще близько ста подарунків від мене а, різних Починаю від таких от. Добрих браслетів і закінчує там ще багато чим іншим. Не буду зараз розкривати всі карти. Е, тому шансів у вас багато. Або ці, цей прапор е, скоріш, всього буде ще два прапори, бо мені там ідуть. Якщо якщо встигнемо, то скоріше ці два прапори теж будуть тут в розіграші. Ну і будуть е, такі призи, які теж коштують добре, скажімо так, добрі гроші, добре кошти, але і ми. Розуміємо, що нам потрібно зібрати для хлопців, то ми самі закупаємо різні подарунки для вас, щоб ви відчували, що це іде не тільки в сторону бійців, а що і ми, як блогери, вас підтримуємо і вам вдячні за вашу підтримку. Для того, чтобы брать участь в розыгрыше, нужно сделать такую вещь, або кратно 100 гривням вислати на банку, або на карту, там, где написано «Допомога нашим защитникам». А если вы за кордоном, то на PayPal кратно 5 долларов, або, або 5 евро. Поэтому запрошу. Чем больше вы будете донатить, тем больше у вас шансов выиграть прапор, або те призы. О, здравствуйте. Приветствую. Я вот жду от вас давайте оскорбите меня, скажите что-нибудь интересное. А зачем? Ну Не знаю, обычно. Обычно я, роси... как, со всеми общаюсь и оскорбляют. Я, я могу вот так вот сесть, обычно вот так вот, даже не переключаясь, не дотрагиваясь. И вот это только класс: россияне, бла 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 мама мама всех переб... всех родственников попытались вспомнить, переключились и вот так вот в течение минут сорока. Можно вообще ну, даже ничего я не тоже говорить. Могу так. А, так понимаете, понимаете, разница только, знаете, в чем? У украинцев есть обоснованная причина не любить россиян. А вот у россиян обоснованная причины не любить украинцев нет. Ну, ваши же тоже люди говорят, оскорбляют меня. Да, у но россиян. только ваша Российская Федерация напала на мою страну и убивает моих сограждан. Поэтому получается... У украинцев есть обоснование, вот, обоснование для того, чтобы не любить россиян. Ну, а потому то, что, что, Россия когда что граждан, граждане, такой, с... ну, граждане чтобы... Советского Союза, когда э, на них напала нацистская Германия, как вы думаете, они любили граждан нацистской Германии? Так при чем здесь это? Они изначально не недолюбливали. Ну, мы, мы к вам относились нормально, а вы нас ненавидели еще раньше. Но здесь народу нет вопросов, есть вопросы к президенту. А какое ваше дело до нашего президента? Ну, вы считаете, у вас хороший президент на данный момент? Это наш президент. Нам не понравится, ну, мы Я вас с... Мы его поменяем. А что не меняете, если он не нравится? Или нравится все-таки? Поменяем. Придет время, поменяем. Вот если бы Россия ну, не напа... быть... Если бы Россия не напала на нас. То вот скоро были бы уже президентские выборы. А так у нас в связи с тем, что э, Россия напала, а в это время ну, у нас по Конституции не может нельзя менять президента. Так нельзя, нельзя делать. Расскажите мне, расскажите жителям города Харькова, да, которые каждый день обстреливают. У меня у знакома бабушка в Харькове. Да, и что дальше? Ну, что плохого там происходит, расскажите ко мне. Ну, в Северную Салтовку снесли половину практически. Всего-то ничего. Это самый большой... Северная Салтовка, это самый большой микрорайон в Европе был. Там почти 450 тысяч жителей жило. И, кстати, очень, а, большое количество, в... очень большое количество тех жителей были выходцами из Луганска и Донецка, которые в 2014 году Россия захватила. То есть вы да, два раза знаешь, лишили людей своего имущества? Ну, вы же понимаете, что принадлежало... Давайте начнем не с понимаю. истории Давной. давней истории начнем. СССР. Правильно? И что Сдох СССР. Украина, Украина куда принадлежала? Кому? Украина, Украина никому не принадлежала. Украина входила Давайте, в состав входила СССР. В СССР. Она да, входила состав СССР. в состав СССР, как независимая республика. Да, как и Беларусь, правильно? Да. И как и СФСР. Только смотрите вот сейчас. Россия в Беларуси очень в очень хорошем контакте, правильно? Если бы вы не нападали на нас, то, наверное, мы с вами тоже были в нормальном контакте. Ну, Но это, наверное, какая-то проблема в президенте, раз мы напали на вас. Даже если да, не в... в вашем, в вашем президенте, да, большая проблема. Сначала, Может, в, 2000, вас? сначала в 2003... У нас просто... Понимаете, если бы это была проблема только в одном президенте, сменился президент и всю проблемы нет. А получается, Россия, Россия нападает на Украину в 2003 году. Сначала пытается захватить остров Тузла наш возле Крыма. Потом в 2014 году, в 2003, напоминаю, президентом Кучма. В 2014 году, ой, уже не Кучма президент. Потом в 2022 году полномасштабное вторжение. Даже не Кучма и даже уже не Порошенко. У нас три президента за время вашей агрессии фактически. Сначала под, под, с подпудной, потом гибридной, а потом полномасштабной. Сменилось несколько президентов. Их было даже не три. Сменилось у нас, получается... Кучма, потом Ющенко, был, потом Янукович, потом Порошенко и потом аж Зеленский. То есть пять президентов у нас сменилось. А вы вот в 2003 попытались захватить часть нашей территории, не получилось. Потом в 2014 захватили часть нашей территории, тут уже получилось. И в 2022 мы напали полномасштабно. То есть уже вопрос и не наших. Вопрос не в нашем, не получилось уже, из семи областей выгнали. Э, получается, проблема не в нашем президенте, потому что э, вот в этих всех моментах были разные президенты. Проблема в вашем президенте, ну не только в вашем президенте, в вашем народе тоже. Потому что как раз за это время был только у вас один президент, фактически. Ну, вы же ну, знаете, то, что... вот просто вот, вот то, что недавно, вот недавно, совершенно, буквально там, наверное, пару месяцев назад россия ой русские войска были в киеве знаете об этом несколько месяцев назад русские войска были в киеве молодой да. человек вы на... немножко вы немножко в сосну ударились или в этом или в дуб, был. Или в дуб. Там... да Да, несколько месяцев да. назад вас два Нет. года назад как как выгнали из-под киева так вы туда и носа боитесь сунуть это вам так говорят к сожалению Ой, господи, какие же вы убогие, а? Так вы же сами оскорбляете, говорите, вот так можете сидеть, но вы сейчас сами начинаете оскорблять. Так я не, ни, ну, не оскорбил нашим ну, это, это убогое, я же не сказал, что вы там какой-то плохой человек. Я просто сделал оценочное суждение, что вы убогие. Ну, Потому что вы мне рассказываете сказку о каких-то российских восках в Киеве. Когда их два года назад с санными тряпками выгнали оттуда из-под Киева. Прям выгнали. Да, прям выгнали. Даже некоторые а не то, ваши, что, ваши ДРГ, а то, некоторые не то, что, прорывались что, даже на балоне. Нет, не из-за этого. А попалили не садили, просто. Просадили. не садились. Попали, попалили вашу технику просто-напросто. И вы вынуждены были раза. оттуда уйти. Четыре раза предлагали сесть за один стол и поговорить и обсудить. О чем? О Вашем чем должности. говорить? О чем говорить? О, о перемирии, о мирном договоре. А как, о каком мирном договоре? Оставить оккупированные территории вам? Да. У вас, у вас единственное требование, чтобы мы разоружились, то есть чтобы мы были в, на следующее ваше нападение уже безоружными, чтобы мы оставили Это вам перебит... оккупированные... Нам в 2014 году тоже рассказывали, что никто не будет нападать. В 2022 году напали. Поэтому не рассказывайте сказки дедушки Римуса. Потом вы хотите оставить за собой оккупированные территории, то есть оставить еще несколько миллионов украинцев у вас под оккупацией. А как бы это сказать так помягче? Ваши не против. Они, они пошли бы вы нахер? А, так люди ваши не против же? Они наоборот рады, то, что пришли россияне. Молодой человек. Для таких тугих, как вы, я рассказываю. В 2014 году, в начале 2014 года в городе Донецке было больше миллиона жителей. Официально 945 тысяч, но учитывая, что есть еще город Макеевка, который там полумиллионный, плюс еще с, в Донецк очень много приезжало, работало и жило там, в городе было больше миллиона жителей. Так вот, в конце 2015 -го года в городе Донецке осталось чуть больше 400 тысяч. 600 тысяч, почти подавляющее большинство из этих 600 тысяч, выехало на неоккупированной территории. То есть мы вот этим вот выездом мы показали, что мы не хотим быть под российской оккупацией. Поэтому не рассказывайте сказку. То, что кто-то там у вас вам рассказал, что у вас были какие-то референдумы на оккупированных территориях, это все бред сивой кобылы. Я вам приведу пример. В 1938 году Нацистская Германия оккупировала Австрию и провела там референдум. И на этом референдуме 98% населения Австрии проголосовало за вхождение в Третий Рейх. Но закончилась война, нацистская Германия проиграла, а страны-победительницы признали, что Австрия была такой же жертвой нацизма, потому что ее оккупировали. И это не добровольное присоединение к нацистской Германии. Австрия была признана оккупированной страной. Поэтому есть у вас, просто еще Сталин у вас был такой, который любил говорить фразу по поводу того, что не важно, как вы проголосуете, важно, как мы посчитаем. Я вас слушаю, ну, смотрите. Я вас спросил, вы считаете нас нацистами? Да. Правильно. Фашистами? Не нацистами, фашистами. фашистами. 14 да. признаков фашизма, фашизма по Умбарто Либо же по Лоренцу Бриту Четко ложатся на вас Какие же давайте На вашу страну Исторический ревизионизм Потом Поиск внешнего врага Отрицание Либерализма и демократии Поиск внешних врагов А, поиск внешних врагов я уже сказал Милитаризация крайняя консолидация вокруг лидера. Ну там еще много чего. Если интересно, почитайте. А, а поможет